Ребят, короче, шум, который может идти с задних амортизаторов. Вот мы сняли только что подушку, ну, пораскручивали, тут пол, машины разобрали. Короче, сейчас надо вот втулка реактивной тяги заднего моста жигулевская. Сейчас мы берем ее, обрезаем и дальше вставляем на вот этот, получается, как, я не знаю, на торец, как правильно сказать даже. Сейчас обрежем, короче. И так, обрезали, получается, вот что у нас получилось. Жигулевская, получается, тяга это. Тут по бокам они были, вот мы поотрезали. 2 штучки у нас вышло на одну сторону и на вторую. И вот тут сюда мы ее одеваем. Ну, короче, резинку натянуть надо одной рукой, неудобно. Короче, ну она будет как-то так. И потом вставляем, получается, сюда. И затягиваем, короче, как и снимали. Короче, вот мы поставили вот туда, начали закручивать. Не знаю, тут видно, не видно. Скорее всего, нифига там не видно. Камера где-то сфокусируется. И, короче, тут он должен стоять. И дальше уже затягиваем и, в принципе, собираем и все. Но я тут еще буду вибровать, шумовать. Как бы тоже покажу, как оно получится, не получится. Полочка он уже завибрована. Конечно, не сильно так, ну, кусочками и все.